Которая преследуют цель защитить права людей потому что сегодня правительство президент парламентское большинство проводит преступную политику которая приводит к обещанию людей сегодня люди не могут платить за коммуналку не могут платить цены э, очень большие люди не могут жить миллионы фактически бомжи бомжи э, не имеют средств существования поэтому вот мы здесь для того чтобы защитить интересы людей

И теперь ждем ответа. Если, не, если от правительства, от президента и от парламента, если не будет удовлетворения нашей требования, значит мы требуем досрочных президентских, парламентских выборов и отставки правительства, которые проводят неправильную политику. Политика, которую сегодня проводит президент, правительства и парламент, это политика против Украины, против украинцев, против будущего нашей страны на день, вот, в ближайшее время. Ваша партия тоже была правительством. Почему вышли? Потому что мы сегодня в оппозиции к этому курсу антинародному, который проводит нынешнее правительство. Потому что мы не можем быть с этой бандой в одной коллекции. Это банда, это, это грабители с большой дороги. Вы довольны результатами вашей партии на этих выборах? Нас не, нас не интересуют результаты выборов в нашей партии. Нас интересуют защита социальных прав прав. Выборы я готов, чтобы у меня рейтинг был ноль. Но чтобы людям подняли пенсии, зарплаты, знизили тарифы, чтобы у молодежи была работа, я готов дати весь своя рейтинг. Пускай популисты думают о рейтинге, а я думаю про о стране. А вы же не популисты? Нет, конечно же, нет. А что вы думаете про Латвию? Э, про Латвию? Да, как ну, как прекрасная это, страна, и... но я там, правда, никогда не был. Я надеюсь, что когда я буду президентом, у нас будут самые лучшие отношения с Латвией. А кроме того, мы благодарны Латвии за ту позицию, которую она занимает в мировом сообществе на поддержку Украины в связи с агрессией России против э, Донбасса, против Крыма и так далее. Для нас очень важно поддержка. Нету латышей, которые хотели бы на вашем батальоне Украины? Есть, есть, много желающих. В том числе здесь на Майдане я видел латышей, которые приходят и борются вместе с украинцами со светлое будущее нашей страны. А что вы думаете про Лету?